В московском зоопарке тоже отметили День семьи, любви и верности. В честь праздника сотрудники зверинца провели для посетителей бесплатную экскурсию и рассказали несколько историй любви своих обитателей. Слоны, к примеру, вместе уже 31 год. За это время пара обзавелась 3 малышами. Один, кстати, родился совсем недавно, и его назвали Филимон. 15 лет живут в любви черные аисты. Пара 4 раза становилась родителями. Давно живут вместе и северные волки, и отношения у них очень трогательные. Самка в детстве попала в капкан и с тех пор сильно хромает. Самец о ней заботится и приносит еду. Есть крепкие семьи среди львов и даже рыси, которые в природе предпочитают одиночество. В зоопарке живут вместе уже 6 лет и очень счастливы. Сотрудники зоопарка говорят, что это далеко не все истории. Среди животных есть много верных и дружных пар.